каким образом должна меняться городская среда и как на это может повлиять каждый из нас. Вот эту тему я хотела бы сегодня задеть и пообсуждать с вами, подискутировать на тему того, как каждый из нас может повлиять на изменение городской среды. Что является основным фактором изменения городской среды? Мы живем с вами в 21 веке и прекрасно сегодня ориентируемся в информационном пространстве. Все видят, как развиваются другие города. Многие жители республики Саха-Якутия, города Якутска, сейчас имеют возможность выезжать за пределы не только города, но и страны. И мы видим, как другие города развиваются, и все время сравниваем наш любимый город, с городами в мире. Все время мы вопрошаемся вопросами, почему вот где-то там люди живут прекрасно, хорошо, обустроено, такая красивая архитектура, такие красивые города, но почему у нас в Якутске, к сожалению, мы живем так, как мы живем. Если говорить все-таки в таком более крупном масштабе, то таким вопросом задаемся не только мы, жители города Якутска, а вообще жители нашей страны, России. Почему мы в России живем не так, как живет весь мир? Или же сравниваем, например, со столицей нашей страны, городом Москвой. Значит, что происходит вообще в России в последние годы? И как вообще меняется строй? Что такое вообще архитектура в глобальном масштабе? Мы можем там вспомнить историю и сделать проецирование вообще истории, социально-экономических факторов. Каким образом история вообще, политический строй, экономика, общество влияет на внешний вид тех или иных городов. Если мы вспоминаем там историю архитектуры, не знаю, там времен строительства пирамид, условно говоря, или, например, не знаю, там возникновение Китайской империи или возникновение средневековых городов, которые появились, строились из года в год, столетиями, тысячелетиями. И мы сегодня видим прекрасные образцы мировой архитектуры. Что же на это влияло? Если мы там говорим о каких-то определенных исторических срезах, то, наверное, на это влияли очень сильные люди, без человеческого фактора здесь не обойтись, которые были у руля власти, так скажем. Что касается России, Россия в свое время там развивалась как империя, царь-батюшка, и строилось, что у нас, Москва как центр всей России, столица всей России. Далее, значит, с переходом на новый строй, когда Великая Октябрьская социалистическая революция рванула, и мы стали весь менять наш строй. Например, наша республика, я писала диссертацию у меня называется, защитила ее успешно, я кандидат архитектуры, называется «Архитектурно-планировочная эволюция города Якутска». То есть как раз исторические срезы, влияние на систему расселения, каким образом вообще в Якутии люди расселялись, появлялись поселения. Это была тема моего научного исследования. Ты начинаешь позиционировать вообще само историческое развитие на то, как же все-таки дальше город развивать. То есть моя задача такая, как архитектора, градостроителя. И когда, допустим, я начинаю сравнивать, что же происходило в годы революции, каким образом жили, например, традиционно здесь наши предки на территории Республики Саха-Якутия. То есть до прихода русских, до 17 века, это была такая дисперсная система расселения, когда 10 тысяч практически якутских поселений, а поселения это были наши родовые общины, грубо говоря. То есть какая-то семья живет в Аласе, Значит, пришли якуты, мы знаем, что у нас якутские корни, наверное, это историки там могут рассказать более подробно, но изучая систему расселения, мы, например, просто фиксируем, что к приходу к 17 веку, значит, уже русского градостроительства система расселения была очень дисперсная, очаговая и полукочевая. То есть, например, если северные народности, они вообще кочевали все время, то якутский народ, он имел такой полукочевой образ жизни, когда сайлык, кыстык – это основа нашего традиционного уклада была. В 17 веке с приходом русских начинает развиваться там землепашество, и города, поселения начинают развиваться вокруг так называемых опорных пунктов, которые появились в виде острогов. То есть все-таки это была в какой-то мере колонизация, Значит, якутский острог появились другие остроги русские. И культура русского градостроительства, она вклинивается в нашу историю. Мы начинаем получать поселения, допустим, вокруг нашего якутского острога начали там свои юрты переносить якуты, и таким образом начал город Якутск развиваться планировочно. На самом деле, я для себя вывод сделала, изучая эту историю, что вообще сам якутский народ, как народ, получил величайшее развитие
именно в период 17 века по 19 век. То есть 2 столетия, когда население, численность якутов возросла в разы. То есть там процент роста численности населения был очень высокий. Вот. Именно якутов. Северные народности, конечно, начали вытесняться, проходила там ассимиляция, вытесняться в северные какие-то регионы, и очень тяжело они переживали эти периоды, и мы знаем там и кучу примеров различных эпидемий, гибели людей, в очень тяжелых, трудных условиях, кочевой образ жизни, можно себе представить, как люди жили в те времена. Как раз к началу революции, то есть примерно там на рубеже 19-20 веков, когда начинается золотодобывающая промышленность, вдруг появляется поток людей, которые в Якутию начинают стремиться, да, первые прииски были обнаружены бодайбинские. Вот. И бодайбинские прииски, они были ранее, ну, как бы на территории вот, границ, грубо говоря, тогда не было еще Якутской АССР, но как бы практически в наших границах. И тут же они были переданы Иркутской области, бодайбинские прииски. Да? Но снабжение все шло именно из Якутии. Вот тогда у нас появились наши купцы, монетах, торговали маслом, мясом, местной продукцией, значит, наши там жеребятина, я не знаю, ну это я так сегодня утрированно говорю, на самом деле, то есть снабжение полностью шло из Якутии, этих приисков. Далее где-то в 20-е годы, когда вот революция у нас приходит с инерционным моментом. Например, в России она произошла в 17 году, у нас какие-то телодвижения начались ближе к 20-м, то есть гражданская война пришла и к нам. И когда открыли алданские прииски, а это как раз 20-е годы, да, 20 века, тогда уже национальное самосознание в виде уже ну, какой-то автономии советской социалистической появляется Якутская АССР. И мы помним факты из истории, когда Максим Кирович Аммосов добился того, что, определяя границы республики Якутская АССР, в том числе настояли на том, что алданские прииски тоже хотели передать другому краю. Но именно Максим Кирович, я вот такие факты для себя вытаскивала, когда уже сознание народа привело к тому, что надо свои границы фиксировать. И как раз Алдан стал ростом промышленности в республике. Появилась уже какая-то промышленность, начали развиваться поселения. Что происходит дальше? Традиционные якутские поселения, которые селились по аласам, их начинают что? Ну, в соответствии с политикой, которую диктует власть, уже пришедшая на замену, меняется власть, меняется форма власти, и происходит так называемая коллективизация. То есть все поселения начинают объединять колхозы и совхозы. Эту историю мы тоже прошли. Да? Есть очень печальная история в годы войны, когда, например, неправильные принципы расселения, связанные с политикой, чурапчинские переселенцы. Все мы знаем эту историю. То есть тоже, когда было принято решение, что надо снабжать фронт рыбой, было принято решение, вот, значит, переселить людей просто в северные районы, в Кобяйский район, Жиганский район, для того, чтобы они добывали рыбу и отправляли на фронт, грубо говоря. Но мы же помним, какой урон потерпел, например, Чурапчинский улус, когда люди просто погибли на берегу Нижнего Вестяха. Вот. Это все отражается в том числе, вот я к чему все это веду, на облике городов, сел, которые появляются. Как только советская власть, у нас градостроительство облик меняет на что? Начинает появляться уже все. Мы отказываемся от балаганов, от традиционного уклада жизни. Мы переходим на строительство такое же, как по всей стране, значит, появляется. У нас появляются в сельских поселениях уже срубы, деревянные жилые дома. В Якутске начинается, там где-то, если первый каменный дом был построен в 707 году, да, это воеводская канцелярия, то далее, значит, поскольку камень сюда доставляли, это было очень сложно, не так быстро это все развивалось, а уже с началом промышленного освоения, с началом какого-то производства строительных материалов, уже где-то только в 60-е, в 50-е годы у нас массовое каменное строительство. До этого у нас было массовое деревянное строительство. Вот до сих пор плоды этой политики градостроительной мы видим. Например, 17-й квартал, жилые дома, они считались в свое время очень прогрессивными. На самом деле, если смотреть планировку этих кварталов, она как раз максимально приближенная. Вот сейчас, если сравнивать планировку 17-го квартала, она такая регулярная сеточка, это очень похоже на планировку города Барселоны или города Нью-Йорк. Регулярная сетка, которая позволяет сделать уютные дворы, где люди себя чувствуют комфортно, нет высотной застройки, 2 этажа. В целом, кстати, вот одним из авторов планировки этих кварталов является Станислав Васильевич Данилов.
доцент нашей кафедры архитектуры Инженерно-технического института, который до сих пор работает у нас на кафедре архитектуры в университете. Он работал и в Арктическом институте, преподавал архитектором. И он тоже в свое время написал диссертацию, так вот не помню, защитил ли он ее, но именно по планировке. Он как раз был одним из разработчиков вот этих вот интересных проектов градостроительных. Вот. Далее происходит уже, тоже опять же со срезом власти, то есть приходит индустриальное домостроение, пропустила я период сталинского ампира. То есть во времена Сталина мы архитектуру сейчас сравниваем как Москва, лучшая архитектура, высотки московские, это сталинский ампир, это как раз человек у руля власти, который определяет архитектуру в принципе. Да? Или, например, Санкт-Петербург, когда архитектуру определял Петр I, пригласив итальянских архитекторов, и именно он был градостроителем в самом прямом смысле этого слова. Он определял политику градостроительную, он диктовал. Далее приходит период индустриализации, когда вся Россия переходит на массовое строительство. Это наши хрущевки. Во времена хрущевской оттепели, значит, мы отказались, Россия, в то время Советский Союз отказался от архитектурных излишеств. Было принято решение, что для того, чтобы обеспечить людей массово, население страны жильем, тем более в послевоенные годы, разруха. Конечно, это волевое решение политическое, оно как раз привело к тому, что архитектура как таковая практически снизошла на нет. То есть мы получили огромное количество безликих хрущевок, но при этом выполнили другую задачу, обеспечили огромную массу людей хорошим благоустроенным жильем, потому что люди получили хоть маленький, крохотный, но кухоньки, где можно нормально помыть посуду, нормальный санузел в квартире. То есть здесь всегда, вот, когда касается уже градорегулирования, связанного с бюджетным финансированием, здесь всегда есть понятие баланса. Каким образом выдержать баланс? То есть каким образом сделать так, чтобы денег, которые там государство в лице бюджета, скажем, да, который формируется за счет наших налогов, как эти деньги распределить грамотно, правильно, чтобы решить более глобальные задачи. Вот. Я считаю, что хрущевская политика, она в свое время, конечно, с этой задачей достаточно неплохо справилась. Затем приходит политика Брежнева. Это массовое индустриальное домостроение, все переходим на панельки. Появляются черемушки московские. То же самое происходит и у нас. Мы в Якутске сегодня видим, начиная там 70-х годов, 80-е годы расцвет индустриального домостроительства, когда в Якутске появляется домостроительный комбинат, наконец-то. И начинается массовое строительство, там, впервые сначала 464 серия, вот сегодня мы до сих пор живем со 112 серией типовой. До сих пор строим одно и то же из года в год, из года в год, из года в год. Где-то в 2000 году, 92 год, когда была перестройка у нас? То есть мы как бы жили в плановой экономике, страна развивалась планово, все было просчитано на годы вперед. Мы градостроители, значит, советское градостроительство, это эпоха расцвета советского градостроительства, когда планировали города очень грамотно, правильно. Да? Пример грамотного планирования городов у нас в Якутии – это город Нерюнгри, и город Мирный, наверное, потому что это города, которые создавались с чистого листа. Город Нерюнгри – это плод труда моих коллег, которые до сих пор работают. Они именно днем и ночью проектировали, причем это все делалось для ускорения, конечно же, типовые проекты привязывались, то есть редко, конечно, там можно было бы найти какие-то хорошие индивидуальные проекты, но тем не менее привязка этих проектов – это огромный труд. То есть нужно их переработать, перевести на наши реалии климатические, снабдить, значит, нулевым циклом, так называемым, там, со своими фундаментами, поменять планировочки, сделать какие-то фасадные решения, цветовые решения. Это огромная работа архитектурного сообщества, сообщества проектировщиков, которые просто, реально хорошо выполнили свою работу. И вот мы сегодня, когда говорим, почему Якутск такой вот, неправильный весь, все неправильно тут, где нормальные архитекторы, которые запланируют город хорошо. И приводим в пример, например, Нерюнгри или Мирный, и говорим, вот же, нормально же люди живут. На самом деле это те же архитекторы, те же мои коллеги, которые проектировали в том числе и город Якутск. Просто в отличие от города Мирного, новых городов и города Нерюнгри, которые появились на чистом поле, до сих пор вот Юрий Иванович Холмогоров, заслуженный архитектор республики, рассказывает о том, как они строили Нерюнгри. Все мои коллеги, там, Клим Петрович Корнилов, многие-многие, Иннокентий Афанасьевич Николаев, заслуженный архитектор Российской Федерации, они рассказывают, как они строили Нерюнгри. Очень интересно, то есть они прямо в лесу разбивали первые там сразу, делали разбивку, начинали забивать сваи, строить, пробивали просеки, были там в то время как такая
стройки там типа Байкало-Амурской магистрали. То есть это было советское время плановое. Мы строили по типовым проектам, но тоже задача была обеспечить, значит, массовое там жилищное строительство. Иногда время от времени появлялись интересные, ну, какие-то индивидуальные решения. Среди них, например, можно выделить, вот, например, объекты социальной инфраструктуры, такие как ДК Кулаковского, да, театр, опера и балет, это типовые проекты, привязанные из России, вот здесь у нас на нашей территории, да. Например, школы очень многие, они тоже имеют типовой характер. 31-я школа, 26-я школа, они же одинаковые планировки, это из России отправляли проекты. Вот, у нас в свое время в основном курировал все эти проекты Ленз-НИЕП, это Ленинградский институт экспериментального проектирования, который профилировался на северной архитектуре, на северных городах. Вот. Ну и архитекторов-то тоже всегда было немного, и проектные компании, там у нас история вообще проектного дела начинается где-то, начиная с Ивана Георгиевича Смолькова, первого архитектора профессионального, который из Якутии обучился и здесь начал работать. И, допустим, Олег Георгиевич Карамзин, закончивший Ленинградскую архитектурную школу, они прямо после института сразу вступали в должность главных архитекторов. Молодые ребята, там 21 год, закончили институт. Вот сегодня представить кого-нибудь из молодых наших ребят, иди давай, работай главным архитектором города, да, это сложно, но просто и времена были другие, и задачи были очень амбициозные. Страна строилась, производство, промышленность развивалась, а мы же помним Якутск как раз в эти годы, начиная там послевоенные годы, да, до 90-х годов, это массовое просто это увеличение численности населения в городе Якутске. То есть это все, производство развивается, промышленность развивается, появилась алмазодобывающая промышленность, появилась угледобывающая промышленность, города новые появились. И это огромные массы людей, до 100 тысяч доходило население города Нерюнгри. И потом вдруг в одночасье опять меняется что? Политический строй. Начинается перестройка, и вдруг мы понимаем, что мы жили вообще неправильно. Мы с вами жили все неправильно. Приходит понятие частной собственности. И тут у нас, у градостроителей, особенно у архитекторов, которые вот в этой сфере мы работаем, начинают просто ломаться мозги. Вот. 92-96 годы, когда началась перестройка, наш институт основной, Якут-Граждан-проект, раньше было 3 крупных института: Якут-Золото-проект, Якут-Граждан-проект и Якут-Агропром-проект. Его еще сельпроектом называли. То есть Агропром-проект специализировался на сельских территориях, Граждан-проект города строил. Ну, понятно, что Якут-Золото занимался объектами промышленности. Вот. В нашем институте работало порядка 800 человек, можете себе представить. Да? Вот сейчас стоит здание Алроса в центре города Якутска, по Амосова 8, где сидит Министерство строительства, Министерство имущественных земельных отношений. Сегодня вот мы сидим в управлении архитектуры. Там сидят огромное количество различных структур. Алроса — это вот огромное здание 9-этажное. Это все был один проектный институт, в котором мы огромным коллективом, 800 человек, работали. И я, закончив институт в 90-м году, поступила сюда на работу, и мы просто гордились тем, что мы работаем в крупнейшем проектном институте, комплексном, который работал, начиная с изысканий, заканчивая там, ну, сметами и уже курированием самих объектов строительства. И вдруг вот раз и в одночасье, как говорится, все разваливается. Люди остаются без работы. Города начинают что? Просто, ну, пустеть. Нерюнгри выезжают люди, все рабочие поселки выезжают. Вы можете сейчас вспомнить там Усть-Неров, Депутатский, Усть-Мая. Сколько было рабочих поселков создано на базе развития промышленности, это же были все государственные объекты. Как только государство перестает, ну, как бы быть работодателем, все это начинает разваливаться, люди начинают уезжать. И вот в моей диссертации, значит, последнем, я где-то до 2000-х годов, это такое революционное развитие, ну, в основном на городе Якутске акцент, конечно, делала, но все равно изучала историю Якутии. И фактором вообще того, что разваливаются города, стагнируют города, начинают, ну, люди уезжать, что является? Является, во-первых, монопрофильность. Вот сегодня есть тема моногорода, да, то есть не должно быть в городе одного профиля. Как только закрылась ГОК, допустим, закрылся ГОК, все, люди в Нерюнгри, ну, нету работы, что делать? Просто уезжают туда, откуда приехали. Это сложно было, вот. Более-менее у нас стабильно был в то время, значит, город Мирный, ну, потому что алмазодобывающая промышленность именно в это время вышла на частные инвестиции иностранные. Вот. И мы помним все первые объекты, которые появились вот в это время, именно построенные на уже иностранные инвестиции.
это наш медицинский центр, это заслуга нашего уважаемого Михаила Ефимовича Николаева, который впервые, вот настолько болезненно это тоже проходило, многие говорили, ну что это так строить дворцы, когда люди плохо живут, люди уже тогда жили. Весь двухэтажный фонд уже пришел в негодность. Мы сегодня видим, что объекты, построенные в 60-х, 70-х годах, все объекты в 50-х годах, проспект Ленина, жилые дома находятся в очень плохом техническом состоянии, да? И уже тогда это было видно. Старый город у нас был весь такой страшный, потрепанный. Все помнят, наверное, зеленый рынок в районе старого города. И когда, простите меня, вот в этом развале вдруг появляется здание Комдрагмета, вот эта блестящая банка стеклянная, эти проекты для нас, для архитекторов, для моих коллег, которые проектировали эти объекты, конечно, являются же что знаковыми, уникальными. У нас начинает появляться возможность делать авторскую архитектуру. Впервые высотный объект, здание КГФ, которое сегодня является тоже одним из интересных зданий, высотное, вот было построено, тогда планировали Сирбанк, по-моему, какой-то банк был, то есть его планировали под банк. И наши архитекторы, вот Кеша Николаев, Николай Николаевич Алексеев и Кеша Сивцев, они втроем проектировали это здание. Появляются такие здания, например, как Саха-театр. Иннокентий Афанасьевич Николаев, который является одним из авторов этого проекта, Дмитрий Иванович Савинов, заслуженный архитектор России, Николай Николаевич Румянцев, заслуженный архитектор России. 3 человека, 3 мамонта, можно сказать, якутской архитектуры ваяли эти объекты. Саха-театр, здание КФЕН впервые появились новые строительные материалы. Впервые мы получили возможность увидеть витражные системы в Якутске. Этого раньше не было. И, конечно, надо отдать должное нашим коллегам, которые, получив возможность сделать индивидуальную архитектуру, они получили за это, например, государственную премию за здание КГФ. Чуть-чуть вкратце коснусь, например, как они интерьеры проектировали. Интерьеры Ольга Скорикова, Туяра Шапошникова, наши известные дизайнеры, художники совместно с архитекторами прорабатывали очень осмысленные интерьеры этих зданий. То есть вот как раз появилась авторская архитектура. И тут мы начинаем понимать, вот эта авторская архитектура, это был заказ государства, коллеги, государства. Но в силу вступает понятие частной собственности. Начинает все ломаться в России, особенно, и в том числе в Якутске, когда появляются собственники, у которых совсем другие задачи и приоритеты. Это уже не господин Сталин, который может одним решением сказать, все, будем строить классные высотки по Москве. Это не Тутанхамон, который строит вот такую пирамиду, столетиями за ним идут люди и строят то, что он задумал, 100 лет назад. Это просто вот сейчас уму непостижимо. Сейчас власть меняется как перчатки. Каждые 5 лет главы муниципальных образований переизбираются, правильно? Тогда кто должен определять политику, которая влияет в целом на сферу городов? И как раз вот в период перестройки мы начинаем понимать, что оказывается, градостроительство – это совсем не то, чему нас учили в советское время. Это нужно перестраиваться. Вот мое поколение, мы как раз застали 2 эпохи, да? А сейчас выросли совсем другие дети, совсем другие, молодежь, которая сейчас обучается, они совсем по-другому мыслят. За ними, конечно, будущее, но вот как плавно перейти из одного в другое, здесь, конечно, очень сложно. И вот когда мы сейчас принимаем решения, все время все зависит, допустим, не только от того, каков бюджет городов или этих, зависит от того, как люди сами обустраивают свои уже частные владения, частные земельные участки. И здесь архитектура влияет уже не только от того, как глава города или президент республики, глава республики что-то примет решение или назначит, главного архитектора республики, он скажет, все, будем строить отныне так. Совершенно нет. Сегодня город строим мы все вместе с вами. И каждый из нас может повлиять на то, как город меняется. Особенно это интересно происходит в последние годы. Допустим, вот сейчас мы все реализовываем с вами национальные проекты. 12 нацпроектов, в рамках которых выделяются огромные финансовые средства федеральные. Наконец-то правительство Российской Федерации, выйдя из этих всех каких-то перестроечных времен, перехода из одной экономической ситуации в другую, начинает понимать, что где-то мы дали крен. Мы строили города, много городов, мы вводили жилье, мы строили школы, детсады, все вроде бы строили, дороги строили. Но вдруг, наконец-то, правительство Российской Федерации понимает, что а где же детали-то?
где элементы городской среды, которые мы потеряли в гонке за количеством квадратных метров. Застройщики гонят жилье, строят. У нас в Якутске, вот смотрите, я городской средой начала заниматься где-то, с 2017 года, когда проект стартовал, то есть появилось какое-то финансирование. До этого вообще финансирования не было. То есть все, что мы видим сегодня в виде маленькой лавочки, урны, светильника или ограждений, это дело рук наше с вами. Любой застройщик начинает вот там что-то воять, он просто... Все это делается по остаточному принципу. Главное вести жилой дом. И здесь уже зависит именно от социальной ответственности самих частных собственников. Например, застройщики сегодня в основной своей массе жилого жилья частные. Очень много объектов частной собственности. То есть большинство земельных участков принадлежат сегодня нам с вами. Я об этом говорю. То есть не все принадлежит. Городу принадлежат дороги, территории общего пользования. И как раз государство ответственно за то, чтобы территории общего пользования грамотно планировать и развивать. Есть градкодекс, который как раз должен регулировать. Есть закон, градостроительный кодекс, в соответствии с которым определяются правила игры, где ты можешь быть свободен, где тебе не должны ставить препоны, а где ты не имеешь права вообще заходить. Старый город, смотрите, кто, вот просто руки поднимите, кто за то, чтобы историю сохранять и как-то ее развивать? Вот поднимите руки. Вот. Кто за то, что эти объекты, они, понимаете, старые, лучше бы на их месте построить, что-то новое. Убрать это все, это старье же, оно все разваленное. Вот есть люди. То есть всегда в обществе не бывает единого мнения. Общество это есть всегда выбор. А мы же говорим, смотрите, когда про старый город 2, про Залог, да, мы им в виду, что там стоят сегодня объекты, прекрасные экземпляры деревянного зодчества 19 века. Их единицы остались, они там остались потому что, смотрите, в свое время в генеральном плане города Якутска этот земельный участок был как раз и отведен как особая территория, особо охраняемая территория, имеющая культурную ценность. В правилах землепользования мы закрепили этот материал, установив градрегламент, что нельзя там строить многоэтажное жилье. Это надо развивать именно в части развития какого-то историко-архитектурного ансамбля. Но когда мы видим, что эти земельные участки, к сожалению, не принадлежат государству или муниципалитету, они являются частными, когда мы достигнем того, что из бюджета либо республики, либо города мы выделим деньги на этот квартал. Сегодня все время приоритеты. Я когда говорю о том, что бюджет, он же не резиновый, главе республики, главе города чрезвычайно сложно держать баланс. Потому что, когда мы говорим, я когда пришла в 2015 году главным архитектором города Якутска, первое, с чего я начала говорить, нам нужны средства на проектирование общественных пространств, скверов, бульваров, каких-то зон отдыха. Мне говорят: Ирина Дмитриевна, вы что с ума-то сходите? Вы розовые очки-то снимите. Вы архитектор, вы, конечно, можете мечтать, но, простите, нам надо строить дороги, школы и сады. Приоритет был совсем другой. Когда мы более-менее детские садики построили, более-менее, школы построили, да, приходит понимание, а это уже вообще бюджет определяют депутаты, представительный орган, который нас представляет. Потому что у каждого свое мнение. Мы для чего депутата выбираем? И именно депутаты определяют, какую долю денег отправить на благоустройство, какую на строительство, или какую долю, например, до старого города, к сожалению, видимо, руки пока еще, бюджет не дойдет, потому что более есть приоритетные задачи. Но просто взять и отменить эти правила землепользования и дать людям сейчас определять в Залоге, да, свои правила игры, я думаю, что это неправильно на сегодня. Я как архитектор, например, такого мнения придерживаюсь. Но люди, конечно, там живут, страдают, и, наверное, какие-то решения надо искать. Всегда в городе вообще градорегулирование – это очень сложная сфера, зависящая в том числе от собственников, от людей. Давайте вопросы, да. А что делать с автомобилизацией? Понятно стало, что в городе Якутске слишком много людей, машин слишком много, а улицы были спроектированы в советское время, они узкие, и дальше продолжать их делать шире не получится. Как сделать так, чтобы машин было не так много, как сейчас, и чтобы это не продолжалось? Мы, например, пытались в свое время эту проблему решить в существующей части, да. Лично мое управление архитектуры, которое я возглавляла, мы пытались формировать земельные участки для многоуровневых стоянок.
Были технологии возведения этих, например, компания Сахапаркинг, которая построила такой паркинг на улице Лермонтова, на земельном участке там 128 квадратных метров, они 30 парковок можно разместить. Это казалось нам выходом из положения. Но вдруг выясняется, что многие люди вообще не готовы ставить свои машины в механизированные паркинги. То есть это вот все время какие-то решения приходят. И, к сожалению, эта идея, которую наши коллеги там пытались и до нас двигать, и сейчас пытаются двигать, она не очень оправдывается. Инвесторы, которые строят гаражи, они не видят в этом выхлоп. Вот. И они сейчас опять переходят на обычные стационарные гаражи. Например, Григорий Иванович Сальва, уважаемый мною застройщик, это компания «Прометей», они строят квартал в автодорожном округе, да? И когда он запланировал огромный гараж, у меня споры, в какой части с ним были. Да, конечно, для такого количества людей нужны парковки многоуровневые, но он построил парковку на более чем 800 машиномест в одном месте. Можно ли это допускать в городе, где живут люди, в 50 метрах от твоего окна? Простите меня, 800 машиномест. Один заезд, один выход. Я очень много спорила, но тем не менее, значит, вот опять в споре рождаются какие-то, не определяет один архитектор, к сожалению, вот, как бы не хотелось там одним, значит, решением там все решить. Всегда есть баланс интересов. И когда уже замглавы по развитию территории дает разрешение на строительство, сегодня мы видим, что квартал Прометей снабжен полностью машинными местами. Вот. И для новых районов, где это строится, мы сейчас ввели норматив не менее 40% от количества квартир. Чтобы было, потому что 100% от количества квартир в наших дворах разместить невозможно. Хотя бы 40%. Это больше, чем российский федеральный норматив. Это определено в правилах землепользования и застройки, который является, таким законом для нас, для общества. Но хотя бы что-то пытаемся. Я вот сейчас очень надеюсь, что 203-й микрорайон, который тоже не очень удачный, и скажу даже совсем неудачный пример градостроительства в нашем городе, тем не менее, именно в 203-м микрорайоне сейчас строится несколько многоуровневых парковок. Жилые комплексы, которые там сейчас вводятся, они практически, многие из них имеют подземные парковки. И я очень надеюсь, что все-таки при завершении этого микрорайона мы увидим, что там именно вот в этом месте, хотя бы потребность в парковках будет закрыта. И это вот сейчас город в соответствии с правилами землепользования требует от новых застройщиков в новых кварталах все-таки соответствия нормативам градостроительного проектирования. А то, что старые, к сожалению, они вот... И очень много же неправильных решений. Я вот тоже с жителями совершенно не согласна, например, со строительством 17-этажных жилых домов без каких-либо парковок этих. Но были такие крайности в городе. И вот кто за это несет ответственность? Да, несут те, кто стоят у руля градоуправления. Это и глава города, и замглавы по развитию территории, в том числе и главный архитектор. Мы все несем солидарную ответственность. Но вот решение, я когда пришла на этот пост главного архитектора, всегда старалась, выводить хотя бы в информационное поле, потому что до людей доходит очень мало информации при принятии решений. Как могут люди участвовать в этом? Как определять, должен стоять 17-этажный дом, 16-этажный, либо должен стоять одноэтажный, двухэтажный дом. И здесь как раз закон позволяет участвовать. Поэтому я бы воспользовавшись моментом, хотела бы, это же будет еще видеозаписи, все-таки призывать людей к участию в общественных слушаниях, в публичных слушаниях. Это законом сегодня, как раз. Да, город должен, конечно, больше информировать в этой части. Расскажите, может быть, кому-то будет интересно, вот у нас в городе есть дома-призраки, допустим, такие как Бригантина, потом по Портовской, справа и напротив третьей школы. Они в таком заброшенном состоянии стоят, но вроде бы эксплуатируются. И как с ними обстоят дела? Это абсолютно тоже частные объекты, то, о чем я говорила. Есть, например, частные инвесторы, которые вкладывают деньги в какие-то объекты. Условно говоря, построили это здание Бригантины на частные средства. Но они планировали, допустим, кому-то продать, но нет, грубо говоря, покупателя. То есть тот же торговый центр по автостраде 50 лет октября, тоже они много лет ищут покупателей, они объект практически на стадии ввода, уже давно введен, но здесь просто чисто рыночная экономика, то есть не находятся покупатели, это очень большие объекты, здесь это чисто договорные отношения. А третья школа, где третья школа, там жилой дом недостроен? Это вообще недостроенный объект, он вообще что-то совсем завис, тоже непонятно, кто это инициировал.
у города сейчас, к сожалению, вот на этот объект никаких планов нет. То есть все равно земля принадлежит собственнику. И когда собственник не может построить, ни один, ни муниципальный, ни государственный орган не имеет права залезать на границы чужого частного земельного участка. То есть это вот в период рыночной экономики вообще, еще раз подчеркну, что очень сложно вообще развивать города. Но, слава богу, есть закон, градостроительный кодекс, который все-таки позволяет каким-то образом там диктовать. Но если вот есть пример зеленого домика, да, все знаете, который на полуострове остался, когда человек не согласился продаться за определенную сумму. Он частный собственник. Сегодня любой частный собственник, особенно вот в Залаге люди живут в частных домах, они определяют стоимость своего объекта недвижимости. И если между покупателем и продавцом нет договоренности, тогда вот есть примеры в мировой урбанистике, когда, например, мы раньше с такими большими глазами читали, значит, теории развития японских городов, когда там строят скоростную железную дорогу, если какой-то частный там участник не соглашается продать свой объект недвижимости, тогда его просто железную дорогу вот так огибают. Мы читали раньше как сказки, а теперь мы живем сами в этом времени и видим реально, насколько право частной собственности является основой основ развития экономики. Сегодня именно частный собственник. Да. Помнится, бульдозером таких вот. Вот. А в советское время бульдозером. Красную линию, вот есть примеры в русском градостроительстве, когда Петр I принял указ о регулярном градостроительстве. Прям сибирские города резали, просто вот проходит красная линия, все, твой объект порезали, и все, и сказали, извини, дорогой, ты должен сидеть за красными линиями. То есть хорошо было в те времена как-то регулировать градостроительство. А когда частная собственность, вот здесь очень сложно все это. Вот мы сегодня в это время живем. Сейчас вот уже стало понятно, что город развивается вверх, наверх, то есть у нас все больше этажей, 16-17 этажей. Вот одновременно ученые говорят, что у нас с вечной мерзлотой могут быть проблемы, и что, возможно, 203-й квартал под угрозой, и, может быть, и остальные. Вообще, стоит ли сейчас человеку, который имеет собственность в такой высотке, беспокоиться о том, будет ли его дом стоять через 50 лет, будет ли он вообще котироваться через 20 лет, вдруг там будет что-то? Очень хороший вопрос, да. Но я вкратце прокомментирую. Конечно, сегодня сама безопасность жизнедеятельности, она обеспечивается прохождением государственной экспертизы. Если объект проходит экспертизу, это подтверждение как раз технических, параметров обеспечения безопасности. Поэтому я не думаю, что людям стоит волноваться, что вот объект принят в нарушении каких-то нормативов. Но есть понимание того, что, например, процессы, происходящие в силу влияния вечной мерзлоты, они опять же сейчас остались немножечко, мы сейчас через управление вместе с нашими коллегами в прошлом году ввели закон о вечной мерзлоте на территории Республики Саха-Якутия. Сейчас инициируем как раз внесение изменений в нормативы, и у меня сейчас задача в государственную программу Республики Саха-Якутия где-то все-таки внести строки о том, что необходимо финансировать научные исследования в этой области, мониторинг вечной мерзлоты. То есть, в принципе, этим сегодня правительство Республики Саха-Якутия озабочено. Мы понимаем важность этого. Например, сейсмика тоже, Анатолий Фирсович, наш уважаемый коллега, который занимается вопросами сейсмики в городе, они все время бьют тревогу. У нас очень высокая бальность по сейсмике. И нужно объекты, например, строить с учетом этих параметров. Это действительно очень важные моменты, и самое главное, чтобы мы, как органы госвласти, которые ответственны за градостроительную политику, эти моменты принимали и поддерживали, и более того, для того, чтобы заниматься наукой, надо выбивать финансирование. Вот у меня сейчас такая задача стоит. Меня вызывает некое, скажем, опасение вообще судьба этой программы. Почему скажу? Помните, когда она у нас стартовала в 2017 году, четко было проговорено в федеральной программе, в муниципальной, что 70% средств у нас идет на обустройство дворовых территорий, 30% на открытое общественное пространство. В данный момент я вижу, что у нас динамика пошла на снижение очень резко. Если в 2017 году это было порядка 20 дворовых территорий, обустроено, в 2018 году всего 4, я за город Иркутск говорю, а в этом году всего 2 дворовые территории. То есть я понимаю, что этот сектор у нас опять все схлопнулся. Меня это очень настораживает, хотя вижу, что открытое общественное пространство у нас очень креативные проекты есть, которые там где-то полностью осуществлены, где-то частично, что-то еще будет осуществляться. Но по поводу дворовых территорий, потому что в Гагаринском округе работает там. Мы, на самом деле, Ирина Робертовна, этими вопросами тоже очень озабочены. Когда Россия, мы же с вами помним, в 2017 году проект стартовал, первое, с чего начали с инвентаризации территорий. Инвентаризация дворовых территорий, сколько по всей России, инвентаризация общественных пространств. Когда правительство России сказало, Минстрой Российской Федерации сказал, все, будем выделять деньги федеральные, будем все благоустраивать, вы только посчитайте сколько.
Мы посчитали, у нас в республике 605 общественных пространств и более 2800 дворовых территорий. На это нужны огромные деньги. Мы понимаем, что это по всей стране. И когда правительство как бы пообещало, а потом разложило, мы понимаем, что денег-то не хватает. Поэтому, к сожалению, в нацпроект сегодня, Ирина Робертовна, попали только города. И сегодня идет тенденция того, что будут из федеральных средств поддерживаться только общественные пространства. А дворовые территории, к сожалению, спустили на уровень муниципалитетов, и муниципалы, сами города должны в своих бюджетах искать средства на благоустройство дворовых территорий. Это не есть хорошо, об этом говорят все субъекты. Вот. Ну и очень надеемся, что правительство Российской Федерации все-таки услышит и увеличит долю финансирования, в том числе на дворовые территории. Потому что сегодня в нацпроекте, по которому мы работаем на 5 лет, у нас только общественные пространства финансируется, и то денег нехватка. Вот мы сейчас провели новую инвентаризацию, 605 сократили в 2, потому что на 605 нам нужно, мы в год, вот в этом году всего 7 делаем, где-то 300 с чем-то миллионов, всего 7 общественных пространств. Как сделать за 5 лет 600? Это же задача просто непостижимая. Вот у меня задача как главного архитектора сейчас в первую очередь все-таки переформатировать наших архитекторов, проектировщиков, потом уже мы понимаем, что надо работать с подрядчиками, которые, если они не понимают, они никогда не построят хорошо. Или заказчики, муниципальные заказчики, главы муниципалитета, которые не понимают, как правильно делать. Даже если деньги есть, они иногда делают плохо. А потом еще входит в силу сфера эксплуатации, огромная сфера, жизненный цикл объектов, он же в эксплуатации сидит. То есть вот мы запроектировали, потратили, допустим, не знаю, месяц, 2, полгода, да? Построили, год, условно говоря, а объект-то живет многие годы. И кто за это отвечает, за облик его, за его содержание? Наши коллеги вот, из смежной сферы ЖКХ, как раз все состояние наших городов зависит даже не от архитекторов и не от строителей, зависит от того, как мы это содержим и эксплуатируем. Огромное количество управляющих компаний, огромное количество людей, которые занимаются капитальными ремонтами, благоустройством, содержанием. Все эти наши урны, простите меня, для бытового мусора, эти все ограждения. Этим занимаются люди, которые вообще не имеют компетенции в сфере городской среды. Поэтому задача сегодня повышать компетенции, делать завышенные запросы во многом зависит от каждого из нас. Управляющая компания – это наш с вами выбор, мы ее выбираем. И он должен строить, ну или, грубо говоря, благоустраивать так, как нас устраивает. И если мы соглашаемся с тем, что хорошо иметь во дворе лебедя и шин, это наш с вами выбор, понимаете? Ну реально, вот мы по народному бюджету, Ирина Робертовна, сколько объектов вот благоустраиваем. Сегодня есть программа поддержки местных инициатив. 500 миллионов выделяется на эту программу. А формирование комфортной городской среды 300 миллионов. То есть профессиональные проекты мы за 300 миллионов пытаемся реализовать. А основную массу маленьких проектов, которые люди инициируют на местах, 500 миллионов денег есть. 60% в этом году это объекты благоустройства. И как вы думаете, когда мы сейчас запустили в правительстве такой нормативно-правовой акт, который говорил бы, что именно управление архитектурой могло бы отвечать за облик, да, пусть они с нами согласовывают, нас обвинили в коррупционных действиях. Ну реально, вот просто прокуратура написала заключение, что это вообще-то имеет коррупционный характер. Заставлять людей согласовывать с кем-то какой-то проект. Люди должны сами инициировать. Но если, простите, люди далеки от этой сферы, они, может быть, даже в какой-то мере не понимают, ну, как помочь людям. Ну, будем помогать методически. Разрабатываем методички, там, помогаем, рассказываем, но этого же недостаточно. Должен же быть какой-то регулирующий документ. Давайте хотя бы через университет это будем делать. Продолжайте, пожалуйста, с молодыми. Спасибо. Мы сейчас по республике, вот 13 городов нацпроекта, просто проводим тоже такую же работу, как начинали в свое время в городе. Проводим воркшопы, куда приглашаем людей, именно у них спрашиваем, что они хотят, как они хотели бы, что лучше благоустроить. То есть вовлечение людей сегодня основной показатель нацпроекта. И от того, как люди вовлекаются в этот проект, зависит как раз, ну, грубо говоря, рейтинг субъекта. Как руководители, правительство, власть работает с людьми. Это очень важный показатель. И здесь, конечно, я хочу призвать всех к участию в вопросах обсуждения, не только обсуждения там, при разработке проектов, при контроле. Вот сейчас мы являемся заказчиками 6 общественных пространств. Приходите, контролируйте. Вот сейчас по озеру Талому люди уже обеспокоены выходят. Это прекрасный пример того, что люди неравнодушны.